Органы самоорганизации имеют, имеют право инициативы на уровне депутатов районных. То есть на уровне Святошинской Райдж э, right администрации мы можем, э, как органы самоорганизации, как юридическое лицо, созданное на законных основаниях, можем выдвигать свои инициативы, получать под них средства. Еще раз я повторяю, что, кроме тех источников, которые существуют давно э, на государственном, на муниципальном уровне в городе Киеве, есть еще источники в виде разных фондов, специально созданных, даже не в Украине, которые поддерживают местное самоуправление в вопросе решения вопросов энергосбережения. Сколько времени еще мы будем мириться с тем, что, например, с нас взимают плату за содержание э, окрестной территории возле дома, а потом мы скидываемся на создание клумб, выходим, строим скамейки, ремонтируем качели. Сколько времени еще мы будем ждать выборов, чтобы очередной кандидат в депутаты от какой-то очередной партии власти пришел нам помогать. Но в силу того, что данная наша энергокомпания, она уже не стала государственной, ее купил Ренат Ахметов, И поэтому что? Его задача забрать с нас деньги любой ценой. Воні в внося, ка говориться в затрати модернізацію, наших сітей саме не внося, так сказати, качесного проведення ремонту, як планих, так і не паних. Якщо ОСН хоче здійснювати контроль, так і має можливості здійснювати контроль. Тобто має або в своєму складі фахівців, або він спирається. На фахівців з ЖКГ, які можуть бути залучені ними в порядки контролю, так? то він просто повідомляє управління житлово-комунального господарства відповідної раді адміністрації і, вступ... і вступає в цю схему контролю. нам Загласна закону України. Соглас, согласно тенденции последнего времени, когда уже украинское правительство, вот это неповоротливое, обеспокоилось, обеспокоилось и решило передавать некоторые полномочия органам местного самоуправления, выделяются значительные средства, преференции населению, которое объединяется и хочет создать свой режим энергосбережения.